Всем привет! С вами снова Иван. Уже 3 года не было на моем канале опытов, но теперь я совершил настоящий опыт. Вот, смотрите. Нет. Это необычная жидкость. Она может гудеть. Я вставлю фрагмент видео, где она гудела. Просто, видимо, запас жидкости закончился. Вот. Вот что я сделал. Я сначала добавил простой мыльной воды. Так. Сначала я добавил простой мыльной воды. Потом я добавил хлоргексидин. Так, минутку. Вот, смотрите. Значит, чтобы он прям писал как будто. Вот, добавил мыльные пузыри, хлоргексидин. Потом добавил Head and Shoulders. Попал. Дальше. Добавил вот это гель для душа. И добавил бишофит. И перемешал. В итоге получается вот такая вот жидкость. Добавим еще бишофит. Еще гель для душа. Добавим еще Head and Shoulders. Добавим еще хлоргексидина. Теперь перемешаем все. Вот у нас еще больше этой жидкости. И я попробовал. Эта жидкость, смесь вот этого шампуня Head and Shoulders, I Love Sea Reuse, вот этого геля для душа, бишофита, Spa Expert, перекиси водорода и мыльных пузырей. В итоге получается вот такая жидкость. Кстати, она даже пахнет. Вот так я обстрелял водяным пистолетом стены. И это очень интересно. Она такая еще полилась вот тут коричневой такой жидкостью. И сейчас я вставлю видео, где я стрелял водяным пистолетом. И, кстати, в водяном пистолете еще осталась эта жидкость. Вот даже пузыри есть. Даже она, кстати, когда пистолет только недавно наполнен этой жидкостью, он даже жужжит. То, что это что-то интересное. Сейчас. Вот, смотрите. Вот, короче, одним словом, сегодня я совершил настоящий опыт, потому что я вам покажу, как он гудел. Я смешал еще раз вот Head and Shoulders, Свобода гель для душа, бишофит,
хлоргексидин и мыльные пузыри. Перемешал все, еще по несколько кругам налил, и налил водяной пистолет и получил интересный звук. Мне кажется, это очень интересная жидкость. Я сделал какую-то новую смесь и совершил настоящий опыт. Сейчас я вставлю видео, где пистолет гудел. И после этого вы очень удивитесь. Сегодня я совершил настоящий опыт. Надеюсь, вы еще помните эту колбу и мои опыты. Всем пока.